Кто может сопровождать и неполнолетнего гражданина Украины при выезде за кордон? Значит, есть там постановление такое 661 от 10 июня 2022 года, и там все четко регламентировано. Значит, не нужно писать доверенность, если ребенка, то есть до 16 лет, гражданина Украины сопровождает либо бабушка, либо дедушка, либо полнолетняя сестра, чи брат, тогда доверенность не нужна. А если кто-то другой сопровождает, тогда нужна либо нотариальная доверенность, либо там из органа опеки заявление от одного из родителей. То есть от второго не обязательно. От одного подходит. То есть там до войны были одни правила, а 10 июня там ввели послабление. Поэтому, допустим, если э, там гражданину 15 лет, у нас там были такие случаи, вопросы, а сестре 22 года, может ли она его сопровождать? Да, может. Но только единственное, надо подтвердить родство, то есть взять свидетельство о рождении его, ее. Если сестра уже успела поменять фамилию, то свидетельство о браке, то есть документ, подтверждающий изменение фамилии, либо если успела развестись, тогда свидетельство о разводе, в общем, либо там справку, я не знаю, что там из ЗАГСа соберется тоже о смене фамилии. И вперед из песней. И можно ехать, а билеты без предоплаты можно заказывать на сайте Рубикон.